Здрасте, здрасте, какие люди без охраны. Нам говорят, все, мы все. Ну-ка, ну-ка, дружная семейка. Вот, Давайте так вот. похлопайте нам, мы к вам все. Спасибо, друзья, с вами было хорошо. Я изначально подумал, что ДК, думал, дворец культуры, что ли, может, девчонки, я не знаю, там. На самом тысяч километров. Я как бы не силен в географии, но примерно предполагаю, что это примерно так. А ты давай, все, иди отсюда, все, с местный. Дружище, приветствую, как зовут? Кирилл. Кирилл, откуда? Якутск. Сколько километров? Да хуя. Да хуя. Как у меня, что ли, получается? Чуть больше. Ты давай мне здесь не позорь. Больше меня быть не может. Я сначала до Москвы доехал, потом в Дагестан, потом в Крым, потом в Москву, потом Оренбург и вот через Магнитогорск возвращаюсь обратно. Красавчик, красавчик, ребята, поаплодируем. А вообще напрямую, если напрямки, это сколько? Ну, 7-8, наверное, да? Ну, от Новосибирска 5 с копейками. От Новосибирска. Ну да, считает 8 тысяч, ребят. Алматинские, дружище, алматинские тоже есть. Алмата, привет, привет, дружище. Поаплодируем нашим местным. Давай, как зовут, откуда приехал? Меня зовут Роман. Груз с Алматы напрямую. Соответственно, то есть это около 2000 километров. 2000 километров. Айронес сделал? Где? Чеки, гайс, чеки. Ну что, ребята, у нас есть подарки. Пойдем, дружище, айда сюда. Мы вас хотим поблагодарить, ребят, за то, что вы сегодня присутствуете с нами. Всех вас, в первую очередь, ребят, всех вас, которые здесь сегодня с нами. Здесь, я думаю, в районе 500 человек уж точно наберется. Это только начало, мы только начинаем свой путь. Но уже здесь, ребята, из Якутска и Алматы. Это ли не здорово? Иди сюда, мой дорогой. Так он же не... Нет, Андрюх, он 850 километров живет. По ЕКБ. По казахским традициям мы по-любому должны. Все, садись, сейчас Домбру дадим, будешь играть. За колонку не надо. Ребят, мы вас хотим поблагодарить. Спасибо вам большое за то, что вы приехали. За то, что вы не поленились. За то, что вы здесь сегодня с нами. Примите от нас и от наших спонсоров, от наших организаторов такие подарочки, которые вам обязательно пригодятся в пути. Изначально давайте сделаем по всем казахским традициям, да, гости у нас. Гости, поаплодируем гостям из Якутска. Хотим подарить тебе, дружище, набор такой с нашей символикой казахстанской. Я думаю, в дороге обязательно пригодится. Дороги у нас большие, длинные, тебе еще путь большой держать. Я думаю, тебе это обязательно будет нужно. Ну и, конечно же... Сейчас, секунду. Селфи хочу, селфи. И еще, ребят, такой подарочек. Резина таким людям обязательно нужна. Эту резину нам предоставил Евгений. Магазин Moto Wheels в городе Костанай. Это самые дешевые шины, мотошины в Казахстане, ребята. Ну что, друзья, еще есть подарочки. Есть подарки для наших албатинцев, дружище. Это пусковое устройство. И набор ключей тебе, изначально тебе, возьми, пожалуйста. А потом, давай я подержу пока, подержу. А ты пока скажешь, да? Я от всех алматинцев и от всего братства хочу подарить небольшой презент, который будет стоять, я думаю, в клабе, который будет... Да, вот такая вот штучка, которая сделана собственными руками из
ну, из того, что валялось в гараже. И это будет как дополнительное приглашение на Врум. Ух ты! Спасибо, спасибо, ребята, давайте поаплодируем. Подарите вот организаторам. Дядя Андрей получил подарок, значит все четко. Ну и давайте наградим еще одного человечка. Это наш прекрасный товарищ из города Екатеринбург. Все-таки гостеприимство, ребят. Я понимаю, есть у нас товарищи с Ахтау, да, больше прошли, речь нет, но все-таки гостеприимство есть гостеприимство. Тебе тоже спасибо тебе огромное, что был сегодня с нами, будешь с нами, и завтра еще будешь с нами. Ой, завтра тяжело будет уже. Нет, я тебя не прошу оставать, не оставайся, уезжай. Мы в город трудный, пришли дорогой трудной, и все-таки мы здесь, мы будем пить и есть. Какой молодец, да? Ну и давайте дадим слово, конечно, нашему самому дальнему дальнобою, так сказать. Тебе слово, дружище. Спасибо. Ребят, ночные волки приветствуют вас. Я очень рад здесь побывать и спасибо вам за гостеприимство. И как у нас говорят наши казахи, то что вы южные якуты, а мы северные казахи. Еду к своему дядьке в Алмату, дяде Нурлану. Да. И очень рад здесь побывать. Спасибо вам. Ну что, ребят, спасибо большое, спасибо. Забирайте свои подарочки, обязательно заберите, ничего не забудьте. Спасибо огромное. Ну а мы, ребят, в продолжении нашего концерта предлагаем послушать коллектив Ферум, город Рудный. Ребят, группа Ферум, город Рудный.
Теперь ты у меня в кино. Ну что, долго здесь будет? Часов до 12, наверное. А, ну нормально. Это что там? Привет, привет, привет. Привет, привет. Да, девочки. Это кто такой красивый приехал? А, это чей такой красивый? Не знаю. Мы его вчера разглядывали, все, восхищались спидометру. А, ну. Он как это, как шкала вольтметра. Это что, как громче, что ли? Уезжаете, что ли? Да, мы поедем. А что так быстро? Ну тогда надо. Димончик. И как всегда я вас сделаю фото.
Спасибо. Леш, уезжаешь? А? Че? В город съезжу, там еще приеду. А у тебя вот это вот отстегивается, да? Вот я хочу такой шлем, вот, чтобы этот, наверное, ты тоже возьмешь, чтобы стекло мне камеру можно поставить. А, здесь минус какой? Здесь нету это, не темного не идет. У меня этот отдельный визор. Отдельный визор. Белый, отдельно черный. А если он идет тогда с черным и с этим, да? Ты можешь менять просто, да? Потому что я и так-то со зрением не очень. Мне надо белый, чтобы. Надо взять. Я ночью сделаю. Все, давай. А я говорю, мужиков много, говорит, я голодный никогда не буду. Я правильно, молодец. Спасибо большое всем. Приятного вечера. Так, хотим немножко вручить Андрею, который Бабич Иванович, с уважением за то, что организовали такое прекрасное мероприятие. Счастья вам, здоровья и чтобы не последний раз. А еще хочу позвать Игоряна, самый старенький. А Игорь Николаевич, где вы? Пожалуйста, подойдите сюда. Где он? Игорь! Мотоциклы разгребает. В общем, Игорю грамота вот такая вот. Это сейчас всем. Так, теперь я хочу пригласить на сцену Серегу Хохла и мать драконов. Оленька. А? Они ушли? Эх, жаль. Освободите. И теперь хочу пригласить... Дима, освободите, пускай мотоциклы подъедут, пока происходит вручение. Да, потихонечку, да, так. Вот. О, Игорь, Сюда, Игорь. На сцену «Степные лисы», город Лисаковск. Подойди. Всякие вот мероприятия, которые благодарить вас от мотоклуба «Ферум».
Серега и Надежда. Вручаем нашему самому крепкому бабу. Сейчас Надя. Вон Надя идет, Надежда. Вручаем вообще степные лисы, молодцы вообще. Ваша реакция. Приветствую всех, я как представитель и в то же время не президент, а председатель клуба нашего. Хочу поздравить всех с этим большим праздником. Это первый фест, да, в этом году. Мы открыли. Всех хочу поздравить первенцев. Хочу поздравить Дальняк. У нас тоже небольшое сообщество. Короче, всем ровных дорог и здоровья. Ура, ура, товарищи. Серега, Седой, ты где? Итак, под торжественные аплодисменты на сцену приглашается Серега Седой. Серега, мы тебя торжественно принимаем в члены нашего мотоклуба. И выдаем тебе наши цвета. И вот этот перстень. Через несколько минут мы послушаем самый громкий мотоцикл. А сейчас специально для вновь принятого. Ребята, кто вступит в мотоклуб Ферум, ждет такой же подарок. Поэтому мотоциклисты чуть-чуть не газуем, а смотрим, наслаждаемся и завидуем Сереге. Готов, братан? Тебе пизда. Бойся! Мы с тобой, братан! Ребята, минуточку внимания! Сила сцену! А громче, громче, громче! До отсечки, ребята, до отсечки! Ребята, придержите двигателя, ребята!
Ребята, бурные аплодисменты! Я не знаю, как вы, ребята, но мне кажется, седой посидел еще раз. Оля, спасибо! Друзья мои! Ну что, друзья, как и обещалось, конкурс на самый громкий выхлоп. Ребята, у кого реально самый громкий выхлоп? Да, из Житы горы! Девушка на мотоцикле. Ну что, давай, пожужжим. Из Рудного, пока. Паша под собой накопал ямки небольшие. Ребята, это был Павел из города Рудный. Запоминаем участников. Реально мощно. Ну давай. Ой-ой-ой. Железный конь и мои ушные ракеты передают тебе привет. Алматинские ребята, поддержим! Димон, красавчик. Ребята, давайте смотрите еще раз, за третье место у нас есть. Так, вот, ребята, мерч продают свой, да? Пегаса, ну-ка. Ребята, коротенькое объявление, послушаем, пожалуйста.